кого будут дополнения? Тогда голосуем за предложенный кандидат. Кто за? Против? Против есть, да? Кто-то против? Нет, да? Воздержаться? Нет. Счетную комиссию. Предлагаю счетной комиссии приступить к своим обязанностям. Следующим вопросом у нас будет отчет управления Совета организации нашей, и мы даем слово нашему председателю Дмитрию Валерьевичу. Уважаемые коллеги, мы с вами не единожды встречаемся, очень часто мы это с вами делаем. И действительно, 2016 года мы сделали вместе с вами, можно сказать, нужно сказать, что вы сделали вместе с мариупольцами прорыв в коммунальной реформе. Вспомните 2016 год объективно, когда было заявление о том, что мы поддерживаем ОСНД, мы хотим, чтобы в нашем городе не было ЖЭКов, мы хотим самостоятельных домов, мы хотим улучшения качества жизни. И посмотрите, что происходит сейчас. У нас действительно сегодня почти 600 домов ОСНД. Мы вторые в стране по рейтингу, по процентному соотношению домов ОСНД к общему количеству домов. Мы сделали это вместе с вами. Что касается общественной организации, я долго думал, какие именно аспекты нужно рассказать, так, чтобы это было интересно и не скучно. И мы можем, и сегодня это будет озвучено, проговорить то, что были большие перипетии с ДТЭКом, были большие перипетии с УСЗР, были сложные взаимоотношения с лифтовыми компаниями. Сегодня существует ряд вызовов в виде взаимоотношений с газовыми службами. Новый закон о ЖКХ, который должен вступить в силу. И ряд мелких, но одновременно насущных и важных проблем, которые каждый из вас решает для своих совладельцев. Но вы о всех этих вопросах знаете. Я хотел бы персонально поговорить, как мы проработали эти 2 года. Каждый из 20 человек, который был в составе правления, сделал большой вклад, как я считаю, в развитие движения ОСНД. Как для своего дома, как для своих совладельцев, так и для организации в целом. Потому что миссия и цель каждого члена правления и каждого члена организации была не только сделать хорошо себе, а постараться добиться справедливости в каком-то из вопросов для всех нас, для всех ОСН. И каждый занимался своим направлением. И Фабрикатов Александр, и Родина Марина, и Колесников Владислав, и Елена Викентьева, и Бушнин Виталий. И нам действительно есть о чем сказать, потому что каждый на своем направлении сделал много усилий. И сегодня Глазунов Геннадий Павлович тоже с нами, и даже Геннадий Павлович с ДТЭКом в полную силу воевал. Уважаемые коллеги, эти 2 года были для нас таким испытанием, которое было новое для нас, которые смогли объединить наши усилия и объединить нас с вами. Где-то это получалось, где-то это не получалось, где-то у нас есть наработки, у нас есть победы. Мы можем говорить четко о том, что сегодня то, что было в 2016 году нашей основной болью и нашим основным врагом, такие предприятия, как жилищно-коммунальные предприятия, то есть ЖЭКи, сегодня их фактически нету, сегодня есть управляющие компании, которые где-то лучше, где-то хуже исполняют свои обязанности. Сегодня мы можем говорить о том, что все коммунальные предприятия, водоканал, теплосеть, разговаривают с вами
на равных, а не свысока, как это было ранее. Сегодня мы можем смело говорить, что каждый из вас понимает и знает каждый винтик, болтик, задвижку и каждую проблему в своем доме. Если бы мы с вами не скооперировались, я понимаю, что сообща мы бы вряд ли решали эти вопросы. Да, есть сильнейшая поддержка, мощнейшая поддержка городского головы Вадима Сергеевича Бойченко. И действительно, как сказал Михаил Михайлович, эти программы, таких программ в стране в принципе нет. Но именно объединившись, у нас получилось двигаться очень большими шагами. И тот город, который был впереди планеты всей в вопросах ОСНД, город Луцк, куда мы с вами ездили, но мы сегодня можем смело говорить, что у нас есть достижения не менее серьезные, чем в Луцке. А через несколько лет, я думаю, у нас будет чем похвастаться. Это и утепление домов, это хозяйственная ассоциация и многое-многое другое. Хочу сказать следующее. У нас с вами за 2 года сформировалось ряд течений, ряд лидеров, ряд направлений развития ОСНД. Кто-то идет одним путем, кто-то другим путем. И сегодня наше с вами правильное решение – это переизбрание руководства нашей общественной организации, так называемой «Двадцатки», и выбор достойного кандидата этой организации. Именно от этого человека будет зависеть, как мы в ближайшее время будем развивать деятельность наших ОСН. В принципе, хочу сказать еще. Большое вам всем спасибо за то, что мы прожили с вами эти 2 года слаженно, дружно или не очень, но мы их прожили. У нас есть чем гордиться, есть что исправлять, есть куда идти. И большое всем спасибо за эти 2 года. Следующим для отчета предлагается слово Богдана Воробьева. Добрый день, коллеги. Я хочу сказать, что именно за эти 2 года, невзирая на все сложности, которые у нас были, возможно, разногласия, в чем-то мы противоречили друг другу, в чем-то, наоборот, сходились во мнениях, благодаря все-таки нашей работе, наша Рада ГУЛИФ работает, наш совет председателей работает, и мы, заходя в организацию, в любую, городские, государственным служащим, либо это частные предприятия, уже не надо объяснять, что такое Рада ГУЛИФ в Мариуполе. Люди знают о нас, люди знают, что мы представляем, какие интересы, чьи мы отстаиваем. Основным достижением именно вот это, то, что мы показали себя, что мы сплоченная организация, которая может отстаивать свои интересы. Как сказал Дмитрий Валерьевич, очень большой вклад внесли именно представители «Двадцатки», это Марина Родина, это Татьяна Житкова, именно благодаря которым людям этим начались наши встречи с главой города, начались наши встречи с Когутом Михаилом Михайловичем. Именно отсюда пошли вот эти ежемесячные и ежеквартальные встречи, на которых мы можем прийти и решить вопросы. Не просто вопрос каждый, а именно глобальные вопросы, которые беспокоят. Также были решены вопросы с такими организациями, как ДТЭК, Водоканал, Теплосеть, которые в начале работы ОСНД, в начале создания попытались навязать нам, все помнят, очень тяжелые и неприемлемые договора, но именно благодаря работе наших представителей нам удалось уйти от этих договоров, нам удалось их поменять. И теперь можно даже сказать, что когда эти организации пытаются принять какой-то новый договор, они уже прислушиваются к нам. Они дают нам договор на рассмотрение, и уже мы можем диктовать им условия, будем ли мы заключать эти договора на этих условиях или не будем. Также проведена очень большая работа с СЗР.
Все помнят эту эпопею со справками, когда нам пытались навязать отчетность, которую мы не должны вести, указывать в справках такую информацию, которую мы не должны. Очень большая работа была проведена Владом Колесниковым, Коротковым Игорем Георгиевичем и Кашмановым Вадимом по разрешению вопроса, который произошел в январе-феврале 2018 года, когда нам попытались навязать казначейские счета для получения субсидий. Если помните, тогда проходил флешмоб всеукраинский. Большое спасибо всем представителям Совета организаций, которые откликнулись на этот флешмоб, которые пришли, и благодаря этой поддержке всей Украины, нам удалось отстоять свое право не работать по этим условиям, которые пытались навязать нам Кабмин и СССР. Также одним из важных достижений, я думаю, по каждому району — это работа с людьми, это работа в райадминистрациях. Райадминистрации прислушиваются к людям, слышат людей. Есть какие-то спорные вопросы, которые действительно тяжело решить. Есть вопросы, которые до сих пор не решены. Но это не говорит о том, что мы остановились и сложили руки. Мы продолжаем бороться, продолжаем настаивать на своих правах, настаивать на том, что нас должны слышать, к нам должны прислушиваться, и что мы представляем с вами действительно очень мощную организацию, сильную организацию, за спинами которых стоит не только присутствующие здесь люди или члены, за нашими спинами стоят еще жители наших домов. И мы представляем именно интересы этих людей, именно интересы и благословить их возможность жить в нормальных домах, в нормальных условиях. Они, как раньше, они не могли достучаться ни в один ЖЭК со своими проблемами. Я думаю, в дальнейшем главным направлением это также работа будет с райадминистрациями, с городом. Ну и нам с вами нужно еще больше объединяться, еще больше сплочаться, еще больше двигаться в одном направлении. Есть ли вопросы к докладчику? Вопросов нет. Но тогда продолжаем наше заседание. Следующий вопрос у нас такой. Сегодня результаты нашей работы, отработка наиболее актуальных вопросов, затрагивающих интересы сектора СНД, занимаются члены нашего правления. Поэтому я хочу дать слово им для того, чтобы они рассказали о том, чем они занимаются. Иванова Светлана, пожалуйста. Добрый день, дорогие друзья. Я занималась проблемами земли. На сегодняшний день земля под нашими домами нам не выделена. Хотя 23 декабря 2016 года на сессии городского совета было принято решение о выделении на тот момент нам 212 участков. По закону Украины, статья 42 Земельного кодекса Украины, нам эта земля передается безвозмездно. Но мы можем самостоятельно распоряжаться этими земельными участками, принимать участие во всех изменениях, во всех, улучшениях наших придомовых участков. Но на сегодняшний момент у нас нет такого права. Мы на сегодняшний день, даже некоторые ОСНД не согласовали свои размеры участков. Есть спорные размеры участков. И я хочу сказать, здесь вина не только лишь городской власти и господина Титова, но и есть и наши, потому что мы очень медленно тоже раскачиваемся. Если есть какие-то проблемы, мы должны тоже подниматься, идти, согласовывать, а не растягивать этот процесс. На сегодняшний день по решению сессии от 23 декабря 2016 года были деньги выделены на оформление 212 участков. В 2017 году сформирован был лот на 52 участка, выделение участков для ОСНД. Но
по техническим проблемам, по нашим проблемам. Ну и я думаю, что господин Титов тоже затянул это все. В 2017 году было выставлено 21 всего лишь участок на разработку проектной документации. Но она разработана не была, потому что было затянуто время и деньги не использовались. На сегодняшний день готовы 61 лот для выставления на торги. Это те участки, которые согласованы из 212. Если мы, это составляет всего лишь 29% от всех, от 212 и 12% от всех зарегистрированных ОСМД. Если мы такими темпами будем двигаться и дальше, то мы не сможем работать в рамках закона. Я хочу сказать вот в чем. Мы попадаем в своеобразную вилку. Нам не выделены земельные участки. У нас происходит финансирование, казначейское финансирование. Нам делают обрезку деревьев, нам делают озеленение. По существу мы не имеем права проводить эти деньги через нас, потому что у нас нет этих участков. Мы не имеем права держать дворников. Если мы будем обслуживать эти земельные участки, по закону нас могут лишить неприбыльности. Также уютные дворы. Нам делают уютные дворы, мы их принимаем. Но передать их нам тоже не могут. И ответственность за эти дворы тоже зависла в воздухе. Потому что никто не несет ни ответственность за эти уютные дворы, ни техническую документацию не может передать. А это связано с нашей вами, безопасностью. Там играют наши дети. За этим, за всем должен вестись учет, наблюдение, техническое свидетельство. Каждые 5 лет мы должны делать освидетельствование детских площадок. На сегодняшний день это все зависло в воздухе. И для того, чтобы это все, там не так уж много нужно. Там всего лишь нужно 6 шагов для того, чтобы или приватизировать этот участок, или передали нам в собственность. И я предлагаю 2 пути развития. Что-то делает город. Может быть, кто-то из инициативных председателей возьмет на себя ответственность и возьмет на себя приватизацию или управление участком. И я хочу обратиться к городу в лице Дмитрия Валерьевича, чтобы нам город тоже выделил поддержку для приватизации этих участков. Так это будет более быстрее двигаться. Нет, ну там же Подождите, пожалуйста. Подождите, пожалуйста. Там Дайте может ей быть возможность и то, высказаться. и то. Ребята, давайте не выходить за рамки. Светлана, вы сейчас закончите свой доклад, а потом мы дадим людям время на вопросы. Хорошо? Максимальный срок для того, чтобы оформить участок в управлении постоянно, это 1 год. Это при самых плохих условиях. Хотя город нам помогает. Это можно сделать в течение 5-6 месяцев. Так, ребята, Светлана, вы закончили? Да. У меня есть такое предложение. Смотрите, кого заинтересовал вопрос? Кто чувствует в себе силы, возможности, присоединяйтесь к рабочим группам, вносите предложения и вырабатывайте единую политику, по которой мы будем действовать все вместе. Согласны? В группу по земле можно записаться у секретаря собрания Соломиной Татьяны после заседания. Следующим я предоставляю слово Вадиму Кашману. Здравствуйте.
всеми любимый МАРАС обрадовал всех повестками, скажем так, о балансовом разграничении внутридомовых сетей. Покопавшись немного в законах, оказывается, есть такой закон про рынок природного газа, в котором сказано, что оператором газотранспортной системы может быть исключительно ее собственник. А для того, чтобы стать оператором газотранспортной системы, нужно получить лицензию. Как мы все прекрасно понимаем, лицензию получить мы не можем. Как только мы становимся лицензионными лицензиантами, то мы сразу теряем статус неприбыльности. То есть мы начинаем оказывать услуги. На что Мариупольгаз отвечает, что не все равно, должно быть балансовое разграничение согласно Кодекса газотранспортных систем. Кодекс газотранспортных систем, он разработан на базе закона о рынке газа. Вот. 12 апреля, подготовив выписки из законов, мы встречались у Когута Михаила Михайловича, на котором присутствовал и представитель Маргаза. По результатам этого совещания было выработано, что создается рабочая группа между городом, представителем юруправления, общественной организации, я представлял, и представителем Мариупольского газа. После этой рабочей встречи было создано письмо от города за подписью Когута Михаила Михайловича, очень грамотное письмо, нам очень сильно помог юруправление, в котором сейчас это письмо отправлено Шипуле. И на данный момент мы ждем решения. Но я думаю, что мы победим. Письмо очень грамотное, если кто хочет, мы его можем предоставить, это письмо, где написано, что УСМД не является ни балансосодержателем данного вида транспортной системы, ни ее собственником. А мы ее рассылали. Я же сказала, всем кому интересно, ребята, подключайтесь к работе. Это не значит, Если что кого общественная интересует, организация- кто знает, кто читает законы, то есть у нас же председатели, бывшие работники Мариупольгаза, которые разбираются в этой проблеме, то тоже добро пожаловать в нашу рабочую группу. А мы спросим. Хорошо. Все, спасибо. Так, уважаемые коллеги, следующий вопрос из актуальных осветит нам Богдана Воробьева. Одним из важных вопросов, с которыми столкнулись непосредственно дома, это нежилые помещения в домах и возле них. Нежилые помещения есть несколько типов. Это дома, которые уже сданы в аренду городом, находятся на балансе города и сданы кому-то в аренду. Также есть пустующие нежилые помещения. Нежилые помещения, которые выкуплены юрлицами, либо не пустуют, либо там основаны какие-то магазины. И третий вид – это мафы, которые стоят непосредственно возле наших домов. И все с этим сталкивались, когда там открываются наливайки, либо какие-то магазинчики, которые не совсем кому-то удобные жильцам, жильцов, у которых некоторые эти магазины раздражают жильцов и вызывают явный негатив. Наши предложения на встрече с городской властью были следующие. Пустые помещения, которые находятся в собственности города. Если есть желание ОСМД снять эти пустые помещения для проведения там непосредственно работы самого ОСМД, для проведения встреч членов, да, мало ли, хранить даже инвентарь зачастую просто негде, ОСМД негде просто лопаты сложить и тут же песок поставить. Предлагается городу пойти навстречу и сдать эти помещения за одну гривну. Есть такие уже прецеденты, некоторые СМД города уже получили добро на это, и помещение не сдано. То есть если у кого-то есть помещение, есть возможность это помещение получить. Второй момент – это когда помещение планируется уже кому-то сдать. И мы просим город, чтобы нас ставили с вами в известность, кому, для каких целей,
когда будет сдаваться это помещение. А также оговаривается вопрос, с которым мы с вами все неоднократно сталкивались. Помещение сдано городом, и когда приходишь к арендатору помещения, тебе говорят, это не мое, я платить не должен. Приходишь в город, говорит, мы сдали, пусть они и платят. То есть город должен четко, либо в договорах новых, либо в доп. Соглашениях описать, кто, либо город будет платить за взносы на содержание домов, либо тот, кто их арендует это помещение, должен оплачивать взносы на содержание домов, чтобы мы с вами не бегали в этом замкнутом круге, пытаясь разобраться, кто вообще должен платить нам взносы. Следующий момент – это помещения, сданные уже юрлицам, проданные юрлицам, физлицам. Часто там находятся квартиры из жилой собственности. Данный вопрос немножко сложнее, поскольку поменялся собственник, и собственник, и работа ведется с собственником, уже именно с юр- или физлицом. Первый момент – просьба городу, либо мы подаем в суды, либо коллективный иск о проверке законности продажи этих помещений, поскольку, можем сказать, даже 90% этих помещений, согласно законодательству Украины, являются вспомогательными помещениями, в которых находятся рамки управления, в которых проходят трубы, в которых находятся узлы, электроузлы, это узлы, вода и канализация, отопление. Эти помещения не имели права вообще априори продаваться, сдаваться и куда-то отдаваться. Они по закону являются собственностью дома. При приватизации эти помещения должны были перейти в собственность ваших жильцов, и только ваши жильцы имеют право решать, будет это или нет помещения нежилым, и что-то там будет размещаться. Поэтому просьба городу пойти к нам навстречу, чтобы мы могли достучаться до этих юрлиц, которые закрывают доступ, перекрывают доступ, и опять-таки вопрос по оплате. Очень часто люди сталкиваются, это очень часто касается больших торговых точек, которые вообще не идут на контакт. Мы платить не будем и не обязаны. То есть проверка законности продажи, и если законность продажи, действительно эти помещения предназначены для магазинов, то какая-то работа не только с нашей стороны, с этим юрлицом, но и помощь райадминистрации, помощь города, чтобы найти, наладить контакт. Есть прецеденты судебной практики, я знаю уже, когда человек подавал в суд, он выигрывал в суд, но хорошо, когда председатель разбирается в этом. Есть председатели, которые физически, нет у них возможности, не понимают они этого. И просьба города помочь людям выявить все эти моменты и решить все эти спорные вопросы. Также продажа квартир. Да, мы все с вами сталкивались, когда жилая квартира переходит в нежилую. Также обращение к городу было дано, чтобы при вот этой продаже, когда человек переводит жилье из жилой собственности в нежилую, нас ставили с вами в известность, для каких целей переводится квартира в нежилое помещение, что будет там размещаться. И выдача лицензии на работу этих точек только с разрешения управления ОСНД с подписями жильцов, что жильцы согласны, что в их доме будет размещаться магазин, который будет продавать там колбасы или еще что-то, все равно это будет запах, это будет продукты, да, порчится или что, это либо химия, либо это вообще бывают такие наливаечки, да, кафешки, которые жильцов уже по факту ставят, что вот мы тут открылись, что хотите, то с нами делают. То есть просьба города, когда они выдают лицензии, когда архитектура, город дает добро на перевод этих помещений из нежилых в жилое, из жилых в нежилое, чтобы перевод этот осуществлялся только с документом о решении председателя от общего собрания ОСНД о том, что люди согласны, что это помещение станет магазином. Третий момент – это открытие рядом с нашими домами торговых точек. Архитектура разрабатывает городом, отдает помещение на открытие МАФов. В результате мы с вами получаем рядом с нашими домами магазинчики, в которых круглосуточно торгуют спиртными напитками. И все наши уютные дворы, да и просто лавочки в итоге превращаются в то, что человек идет, берет круглосуточно выпивку, садится на этой лавочке, всю ночь распивает, и ничего ты с этим не сделаешь. Опять-таки предложение городу было поставлено, чтобы открывались такие точки. По решению должно быть предоставлено решение КСН, который должен опросить дома, не вошедшие в ОСНД, а также председатели должны дать свое разрешение, что жильцы домов не против, если возле их домов будет открыта такая торговая точка.
Плюс торговые точки очень часто любят менять направление. Открылся цветочный магазин, через недельку смотришь, а там уже пиво продают. Опять-таки при смене вот этой точки, при смене арендатора, направление должно запрошено быть разрешение близлежащих домов. На то согласны ли жильцы этих домов наблюдать рядом с собой вот эти вот пивные ларьки и прочие магазинчики. Ну, там дальше фотографии. То точно, если кто знает, у нас проспект Строителей, вот 4 точки, которые на одном, называется, в одном в прямом, 4 точки, продающие спиртные напитки. Просто восхитительно. Теперь я хотела бы предоставить слово коллегам для того, чтобы мы могли с вами полноценно продолжать нашу конференцию. Немножко о цифрах. На сегодняшний день у нас в городе зарегистрировано 588 домов, которыми руководят 341 председатель. Членами нашей организации стали 176 человек. Сегодня зарегистрировались здесь в зале, получили листочки для голосования 92 человека. По подсчетам регистрационной комиссии у нас кворум есть, мы можем продолжать и голосовать. Тогда мы с вами будем заниматься рабочим днем. Первое, что нам с вами нужно сделать, это выбрать правление совета организации. Как вы все знаете, прошли... Извиняюсь, конечно. Предлагаю проголосовать за то, чтобы признать работу общественной организации за 2016-2017 год удовлетворительной. Кто за данное предложение, прошу голосовать. Счетная комиссия. Держим. Давайте, кто против? Против воздержавшиеся. Еще раз, пожалуйста, против есть? Выше поднимите руку, кто против. Кто воздержался, поднимите, пожалуйста. Запишите, пожалуйста. 2 человека воздержались, правильно? Спасибо большое. Продолжаем. Как вы все знаете, в районах прошли конференции, на которых были выдвинуты кандидатуры в члены нашего правления. Так, по Кальмирскому району было предложено Алифер Наталья Дмитриевна. Это старое член правления. Кальмирский район ее очень хорошо знает. Сейчас она у нас возглавляет ассоциацию ОСМД К-Альянс, которая насчитывает 11 домов. Поскольку Наталья отсутствует, то район, я думаю, ее поддержит. Павлуш Георгий Васильевич – это один из первых председателей Кальмирского района, который охотно делится своим опытом с новичками. Прошу, пожалуйста, проходите сюда, чтобы все видели наши будущие проблемы. Вадим Алексеевич, помните? Следующий Вадим Алексеевич Кошманов. Это тот человек, который всем нам помогал создавать УСНД в свое время, так сказать, УСНД новой волны. И до сих пор помогает разбираться во всех юридических аспектах нашей работы. Дрот Галина Николаевна, председатель ассоциации УСНД Вестака, насчитывает 18 домов. Лесун Наталья Владимировна, активный председатель, молодой, готовый проявить себя в общественном месте. Следующие кандидатуры от Левобережного района. Гаргала Татьяна Васильевна. Все вы ее хорошо знаете, 8 лет назад она возглавила одну из первых ОСНД в нашем городе. Сейчас она является руководителем 8 успешных ОСНД. Житкова Татьяна Сергеевна, сопредседатель Ассоциации ОСНД Левобережья, которая объединяет 25 домов. Секрет Татьяна Валерьевна. Это человек, который охотно учится и делится своими знаниями. Иванова Светлана Константиновна. Это новатор у нас в внедрении энергосберегающих мероприятий в своем доме, а также пионер, можно сказать, в реализации программы кредитования ОСНД. Шелгунов Евгений Викторович, активный председатель ОСНД, который готов участвовать в защите общих прав и интересов.
От Приморского района. Приморский район, как всегда, верен себе и оставил свою пятерку без изменений. Это Богдана Воробьева Наталья Сергеевна. Она была одним из инициаторов создания нашей общественной организации и активный член прошлого созыва. Доценко Елена Александровна, тоже активный член нашего правления, тоже инициатор создания общественной организации. Слепова Елена Сергеевна. Это один из первых председателей новой волны ОСН в Приморском районе, который очень часто помогает разрешать конфликтные ситуации, возникающие в определенных ОСН. И Яковлева Людмила Юсиповна, глава ассоциации Черемши, который входит более 80% многоквартирных домов микрорайона Черемши. Коваленко Оксана Владимировна, она отсутствует сегодня по уважительным причинам. Это старый председатель ЖСК с огромным опытом работы, который всегда, она готова всегда им поделиться, и мы, когда начинали, многие у нее консультировались. От Центрального района Колесников Владислав Сергеевич, также инициатор создания нашей общественной организации, активный член правления прошлого созыва. Следующая Соломина Татьяна Александровна, молодой, активный председатель, возглавляет 4 дома ОСНД, результаты которые могут служить примером многим из нас. Следующее у нас Бужников Виталий Владимирович. Председатель также 4 ОСНД, сейчас Виталий взял на себя обязанности фронт-офиса нашей организации. Все знают об этом, но управление ведет активно прием ОСНД. Следующая Выдникова Вера Альбертовна стала председателем недавно, но уже возглавляет не объединение и уверенно идет к созданию ассоциации. И Викентьева Елена Анатольевна, о себе говорить не принято, многим из вас я помогала создавать ОСНД. Буду продолжать в том же духе. Есть ли вопросы к кандидатам? Если вопросов нет, то предлагаю поддержать решение районной конференции и проголосовать за данные кандидатуры. Кандидаты тоже голосуют. Кто за? Давайте против начнем. Кто против? Кто воздержался? Принято единогласно. Поздравляю вас, новые члены. Присаживайтесь, набирайте силу. Будем работать. Следующий вопрос у нас на конференции – это выборы председателя общественной организации. Районами были выдвинуты следующие кандидаты. Колесников Владислав Сергеевич, 2 слова на себе. Регламент применяется. Создавая в 2016 году СНД в своем доме, я понял, что в одиночку проблемы наших домов не решить. Объединившись в одну организацию, мы вместе с вами приняли активное участие в создании и работе Совета председателей ОСНД. Сегодня, спустя 2 года, можно по-разному оценивать работу организации. У каждого может быть свое мнение, но результат нашей работы мы видим каждый день. Мариуполь в направлении развития ОСНД на сегодняшний день по всем показателям в авангарде. Наш город – одно большое ОСНД. Если будем работать не для галочки, то сможем многое. Если позволим себе узкое видение только своих проблем своего дома, то у нас ничего не получится. Задача каждого председателя ОСНД, по-моему, сплотить соседей и сформировать позицию эффективного коллективного собственника дома. Считаю, что наша общественная организация – это прежде всего инструмент взаимодействия председателей и помощи друг другу. Очень радует, что в нашей организации все меньше людей, которые спрашивают, чем там ваша Рада занимается и что она мне может дать. А приходят председатели, которые говорят, как с помощью организации я могу взаимодействовать с коллегами, советоваться, делиться опытом, перенимать опыт других.
Что я могу вложить в общее дело? Чем мой опыт и навыки могут быть полезны другим членам организации? Наиболее ярким достижением работы нашей организации, как уже было сказано, является налаживание взаимодействия с органами социальной защиты населения. Чего мы, собственно, добились? Отмена реестров, возможность получать возмещение субсидий и льгот на счета коммерческих банков. Если бы мы согласились с условиями, которые навязывало нам государство, то получили бы полную зависимость от госказначейства, что не дало бы возможность нам распределять средства от наших же с вами совладельцев на первоочередные нужды, которые сегодня у нас есть. Мы с вами, ОСМД, которые, поверив городской программе и городскому голове, мы, те люди, которые взяли на себя ответственность за свои дома, сегодня должны обмениваться информацией и опытом для максимально быстрого, оперативного и полноценного решения наших проблем. Сегодня, в 2018 году, вижу развитие общественной организации. Первое. В создании и реализации плана быстрого реагирования на проблемы. Цепочка ОСМД, Рада, члены Рады. В итоге результат мы должны получать в течение дня. Второе. В развитии взаимосвязи между председателями, их поддержки друг друга, создание условий для того, чтобы члены организации почувствовали более тесную связь и оперативный контакт. Третье. Во взаимосвязи с общественными организациями нашего города, молодежными, спортивными, волонтерскими, а это проведение совместных мероприятий и поддержка общественных инициатив. Четвертое. В тесном контакте с объединениями ОСМД других городов. Недавно меня посетила мысль, а зачем мне все это нужно? Как меня угораздило добровольно ввязаться во все это? И мне кажется, что мой ответ очень похож на чувства и эмоции многих из вас, тоже оптимистов. Мы хотим видеть вокруг счастливых людей и красивые дома. Хотим нести хорошее настроение соседям и радость всем. И сварливые, вечно недовольные всем люди, встречающиеся на нашем пути, не испортят нам настроение. Мы хотим сделать что-то хорошее и им, зная, что они это никогда не оценят. Спасибо за внимание. Следующий кандидат на пост председателя общественной организации Богдана Маргарита. Я являюсь председателем ОСМД 2 года. И с первых же месяцев работы стало ясно, что для того, чтобы добиться что-то, чего-то в этом, да не только в городе, в мире, в стране, нужно не поодиночке бороться, а объединяться все вместе и вместе куда-то двигаться. Мы все разные с вами, у каждого свои эмоции, у каждого свой характер, у каждого свои какие-то цели, пожелания. Но главное для нас понять, чтобы добиться чего-то, нужно уйти от этих эмоций, а поставить перед собой одну цель. Для этого именно и создана была организация, что цель организации, благосостояние, это улучшение работы ОСМД. Именно эта цель должна быть превыше всего. Ни личных инициатив, ни заботы о том, что там у меня труба, у меня еще что-то, а именно глобальные, важные цели, которые добиться можно сообща, не только работой 20-й там, или 5-й, а работой всех, кто является членом организации. Именно это основная цель работы организации – сплотить всех нас, жителей города, не только председателей. Это могут быть и члены правления, это могут быть и жильцы, которые точно так же в поддержку своих председателей могут прийти и сказать: мы хотим, чтобы было вот именно так, чтобы наши права, наши желания были учтены как в работе государственных госструктур, госорганов, так и в работе частных предпринимателей, частных компаний, таких как ДТЭК, Варгаз. Именно для этого мы созданы, именно этот путь развития нам нужно придерживаться, двигаться всем в одну сторону, отставить интересы, не каждый свой интерес, а сплоченно отставить интересы ОСМД. Поддержка других городов, поддержка нами других городов. Этот факт показал уже в феврале месяце, насколько мы можем действительно конкретно и качественно работать, когда поднимается вся страна. Когда 2-3 человека выходят на площадь,
этого никто не заметит, даже когда 100 выходит. Но если все мы с вами за свои правления выйдем и скажем свое мнение, нас не просто услышат, прислушаются, а будут делать так, как нам с вами нужно и в наших интересах. Спасибо. Следующий кандидат Левобережного района Марала Татьяна Васильевна. Я являюсь председателем дома, где СНГ существует, процветает уже 18 лет. В нашем городе до 2016 года было не так уж и много СНГ, и мы по городу были разбросаны как горошинки. Мы порой друг друга не знали, не общались. Нам было немножко сложновато вести свое хозяйство. И тогда, когда жители моего дома выбрали меня председателем, мне неоткуда было черпать знания, как вести свое хозяйство. Как-то мы друг друга узнавали, пытались обмениваться опытом, так мы и вели свое хозяйство. Но я вам хочу сказать, что до 2016 года ОСНД тоже были не грустными, мы как могли, так и развивались. Например, в 2010 году, уже тогда, в городе были организованы курсы для председателей. И мне повезло эти курсы закончить, чтобы я понимала, как все-таки ведется хозяйство УСНД. В 2011 году мой дом уже стал лучшим домом города, то есть у меня как-то получилось вести хозяйство. В 2013 году в городе Донецке был съезд УСНД, первый съезд УСНД Донецкой области. И представители наших ОСНД присутствовали на съезде и были награждены за весомый вклад в развитие ОСНД. Здесь присутствуют эти председатели, и я в том числе там была на этом съезде. Это было здорово. Я вам хочу сказать, что нам, конечно, было сложновато. Это у вас так сегодня семимильными шагами идет развитие ОСНД. И в 2016 году, когда началось движение, меня пригласили в ФРЛ для того, чтобы я поделилась своим опытом, обучала инициативные группы. И я это делала с удовольствием. И мне было приятно, что людям интересен опыт УСНД до 2016 года. Они впитывали в себя, и под моим руководством очень много людей создали свои УСНД. Я же параллельно с инициативными группами одномоментно создала своих 7 УСНД и одномоментно вывела их на финансово-самостоятельную деятельность. Это был мой личный такой трамплин. И я для себя поставила планку, смогу ли я управлять своим домом, ну скажем так, при новом движении. Мне это получилось, я этому очень рада. Ну вот, собственно и все. Да. Из планов, вот почему я оказалась в Раде Гулив, ну, наверное, потому что у меня было свое направление. Я чаще всех выходила на собрания и доносила опыт. Когда есть законы, это, конечно, хорошо, но когда эти законы опираются на существующий опыт, это воспринимается жителями немножко быстрее. Поэтому я считаю, что в нашем городе настолько здорово сегодня поставлена работа с ОСНД, что вы все здесь председатели, вы просто обязаны быть успешными при такой поддержке города. И я хочу, чтобы в нашем прекрасном городе при таких замечательных успехах обязательно состоялся съезд ОСНД, где мы показали бы свои достижения, пригласили гостей, и это было бы замечательное мероприятие. Я этого очень всем вам желаю, и желаю вам всем процветания. Еще один кандидат от Левобережного района Иванова Светлана Константиновна. Добрый день. Я довольно-таки молодой председатель. Я организовала в 2016 году. Мы одни из первых выходили из-под опеки ЖЭКа. Было очень сложно в то время. Мы тыкались, как маленькие дети. И я хочу что сказать. Общественная организация – это и есть как раз тот сплоченный клан, который общественное должен ставить выше своих личных желаний, потребностей. И у нашей общественной организации, если мы правильно все расставим
по местам, мы будем очень успешнее, мы будем двигаться вперед. Для этого нужна открытость, коммуникабельность, чтобы мы с вами могли разговаривать на одном общем языке. Мы должны выработать стратегию нашей общественной организации, чтобы все работали по единым планам, по единым законам. Сейчас очень серьезно и быстро меняется наше законодательство, чтобы мы могли это все прослеживать, помогать друг другу, чтобы районы стали просто большим общим домом, чтобы мы не только лишь о своих домах беспокоились, но и о соседях. У кого-то лучше получается, у кого-то хуже получается. Но и тем не менее мы должны друг другу подавать руку помощи, помогать, подсказывать и двигаться вперед. Уважаемые коллеги, какие будут еще предложения по кандидатурам? Может быть, у нас есть люди, которые желают самовыдвинуться? Нет? Не будет никаких предложений. Вопросы по кандидатам. У кого какие вопросы? Вопросов не очень. Замечательно. Смотрите, сейчас мы с вами проведем рейтинговое голосование. Что это значит? Каждый из вас может голосовать по каждому из кандидатов по своему желанию. Первым, сколько кандидатов, столько раз вы можете голосовать. Счетная комиссия считает, кто набирает больше голосов, тот и возглавит нашу общественную организацию. Первым кандидатом у нас был Колесников Владислав Сергеевич. Прошу голосовать. Счетная комиссия приступает к работе. Ручки держим. Дмитрий Валерьевич переживает, что вы устали уже. Готовы? Следующее. Богданова Воробьева Наталья Сергеевна. Прошу голосовать. Вот Наталья. Наталья Сергеевна, Богданова Воробьева. Кто за данную кандидатуру, прошу голосовать. Держим ручки, счетная комиссия работает. Если не проголосуем, Вадим, Все, готовы, да? Следующая кандидатура. Гаргала Татьяна Васильевна. Счетная комиссия готова? Спасибо. И последняя кандидатура Иванова Светлана Константиновна, голосуем. Держим ручки. Готова счетная комиссия? Ну, дадим минутку счетной комиссии, чтобы они определились по голосам. Сейчас они рассчитаются. И определятся. Вопросы всем к встрече либо в письменном виде, либо в письменном виде, пожалуйста.
Счетная комиссия, как у вас дела? Мы не можем дальше без вашего решения. Пока счетная комиссия складывает 1+1, давайте на хозяйственные вопросы. Значит, у нас коллеги, Александр Васильевич, коллеги, Олег. Внимание. Значит, из текущих хозяйственных вопросов у нас сегодня назревает проблемный момент. Мы немножко выровнялись, но он дальше продолжает. По тему СНД, которые получали когда-либо бюджетные средства, либо их получают. Электронная отчетность в виде Е-дата. Пожалуйста, обратите внимание свое и своих бухгалтеров на это. Это первый вопрос. Второй вопрос. У кого проходят капитальные ремонты сегодня? Обратите внимание на вопрос закрытия предоплаты, потому что могут заблокировать ваши счета. Все должно быть четко регламентировано, и вы в этот срок должны успевать. Что касается освещения, те дома, которые попали в этом году в эту программу. Освещение, мы задают просто часто этот вопрос, рассказываю. Освещение мы планируем сдвинуться с мертвой точки с середины июня. Что касается озеленения и 1500, тот, кто сейчас в этой программе, пожалуйста, тоже прошу ускориться для оформления документов, потому что все помните, что такое конкурентный лист, тендерный комитет и так далее. Что касается мини-проекта, у кого идет реализация, тоже прошу обратить внимание на качество исполнения, особенно окон, и на заполнение соответствующих бумаг, потому что у нас есть тоже определенные планы по освоению средств, выделяемых на ОСНД, мы их должны закрыть до 1 октября, то есть мы должны почти на 100% все это окончить. Почему? Потому что в сентябре, в октябре будет считаться план, титул на следующий год. Если мы с вами из 150 миллионов освоим 90%, то в следующем году дадут только 90% от 150 миллионов. И никакого увеличения этих суммы средств идти речи не может. Поэтому